Друзья, всем привет! Очередной влог. Какая же все-таки красота! Как же я доволен этой печкой. Я на стриме уже не раз рассказывал о том, что, как ни странно, вот эта печь-камин Везувий, она тепло держит достаточно долго. Тепло от нее хорошее идет во время горения. И, как ни странно, вот где-то... Сколько у нас сейчас времени? Почти 9, грубо говоря. До завтрашнего часов до 10, до 11, то есть 12 часов после того, как вот это полено прогорит. Ну ладно, я еще одну сюда положу, топлю ее где-то сейчас часа полтора. То тепло останется, то есть от него тепло еще будет идти, она будет такой приятно горячей, и в доме будет тепло даже с отключенными источниками. Вот он сейчас отключен, точно, представляете? Завтра внимательнее, конечно, на все посмотрим. Есть электролобзик гринворковский, есть, соответственно, офигенная штука. Это у нас шлифовальная машина. Притом в комплекте, что мне нравится у Greenworks, у них все есть. Я завтра при свете дня покажу. Шлифовальные диски есть, лобзики есть. Ребята, вы только представьте, 40-вольтовый, 100 килограмм подъемности, тачка электронная, электротачка. Гляньте, какая красота, завтра буду ее изучать. И изюминка, вишенка на торте, точнее, работает как от сети. Кабель единственный небольшой, но это не беда. Это 2000 люмен фонарь. Смотрите, работает от большого аккумулятора до 20 часов, если не ошибаюсь. Смотрите, какая красота. Смотрите, полная темнота. И, пожалуйста. Круто же, реально. Очень круто. Пойдемте посмотрим. Тест такой. Вот убираю, вообще ничего не видно. Пожалуйста. Офигеть. Есть два положения. Можно сделать поменьше в 2 раза световой поток. Но это, знаете, на все случаи жизни. Просто и для стройки, и просто с собой вот так взять в полной темноте. Офигеть. По-моему, 20 часов максимально. И до того дома бьет. Вы посмотрите. Сейчас подальше отойду. Вот это я понимаю. Вещь так вещь. На все времена. То есть с ней стройку вполне можно осветить. Ну, таких, наверное, 2 нужно перекрестные, но все равно очень круто. Очень. Смотрите. Я прям, вот это одна из самых тоже интересных вещей для меня будет. Опять же, на чердак полез. Да, просто так с собой ее не потаскаешь, но на аккумуляторах с таким долгим аккумулятором, то есть с такой долгой работой, плюс от сети, ну, просто вещь. Сколько стоит, ссылки под видео оставлю, гуглите, смотрите. Шикарно. Доброе утро, ребят. Погода, конечно, не позавидуешь. Дождик, к сожалению. Суперсистема. Жалко. И дрова не доколол, но осталось, как видите, совсем чуть-чуть. Полюбуемся горами. Скоро тогда гипсоблок надо будет закрывать. Но зато смотрите, вид какой из нового дома будет. Потрясно. Просто потрясно. Канаву надо будет продлевать. Вот здесь, вот сюда, чтобы она дальше уходила. Ну, потрясающе, просто потрясающе красиво. Все, мой путь мостовской. Недавно оставлял заявку. Была какая-то прямая линия, там с головой КЧР. На дороге, чтобы их делали. Не знаю, честно говоря. Вряд ли одно обращение повлияет. Разговаривал с другими активистами, здесь их по пальцам пересчитать. Ну, активисты, слово, может, не очень хорошее, но те, кто проявляет активность какую-то. В принципе, ответ один. Денег на дороге нет. Притом туда дальше, в КЧР, в сторону Зеленчукска, еще дальше. Карачаев, Черкесск. Я только проездом там был. Ух ты, как птицы-то поют, а. Какая же красота. Там вообще идеальные дороги. Просто идеальные, там такого нет. Не знаю, в чем причина, почему деньги здесь их нет. Притом я спрашивал, на чем ездит глава Курджинова. Мне сказали, на УАЗике Патриот. Как бы вопросов больше нет. То есть в плане, если там коррупция или что-то, я очень сомневаюсь, конечно. Потому что я спросил, на чем есть. Говорит, ну у него еще там что-то есть, там трактор что ли. Или еще какая-то машина тоже не очень дорогая. Вот, денег нет, к сожалению. Как бы хорошо. Ладно, вот даже с такой дорогой я еще готов мириться, но без рытвин. Но часто просто либо щебенка, либо просто, ну, ушатанная в хлам дорога. Ну ничего, цены так сильно подросли, что рано или поздно дороги здесь сделают. Красиво, красиво все-таки.
Всем хорошего дня. Ох, надеюсь, до вечера не будет дождя. Хочется и по улицам Мостовского погулять. В этот раз в Софию поехал. Посмотрите, какая красота. Как в фильме каком-то. Очень красиво. Кстати, обратите внимание, солнечные панели раньше не замечал. Либо были, не заметил. Молодцы вообще, конечно. Красота. Красиво. Да, ребята, потрясающее чувство. Который раз рекомендую. Это мой личный рейтинг. 3-е место занимает из всех источников. Их здесь, наверное, штук 15. Классное место. Как же я люблю все-таки это место Мостовской. Люди, которые живете тут, меня смотрите, цените. У вас реально крутое место. И у вас чисто, аккуратно, уютно. Мне очень нравится. Очень. Может и не идеально, кто-то скажет, вот здесь трещины, здесь это, но здесь заботятся. Там дальше розы у 5-этажек вообще высаживают. Очень красивое место. Не идеальное, но прям вот очень-очень с уважением отношусь сюда. Вот меня тянет, часто бываю. Но квартиры здесь, конечно, не тяну. Очень дорого. 2,5 однушка в Берлинах. Очень дорого. Сразу солнышко появилось, не прошло и 20 минут. Гофру купил серую внутри дома. Потом покажу, что с ней буду делать. Солнышко и совершенно по-другому все смотрится. Да вы только гляньте все-таки, как солнце сразу осветляет, как сразу все хорошо. Кстати, вот эта туса-джуса с детьми ходили, хорошая тема, мне очень понравилась в Мостовском. Артурику, Тимур уже большой. Все, солнце уходит сразу, прям по-другому все ощущается, а солнышко осветляется, красиво становится везде. Вот почему я люблю Мостовской, потому что здесь есть где погулять, красивые места. Я не раз уже, наверное, 8, самое малое, снимал квартиры в той стороне. В самом конце Мостовского с детьми здесь хожу, играют дети. Артур, конечно, в основном. Хорошее место. Очень классный Мостовской. Может, когда-нибудь и куплю здесь, разбогатею квартиру. Я тоже верю в развитие этого места, что здесь все будет прекрасно. Еще лучше. И через 5, и через 50 лет. По поводу температуры. Захожу, дома тепло. Почему? Потому что включен один обогреватель. Вот этот вот каменно-керамический. Он до 90 градусов раскаляется. Сколько температура? Смотрим. 21 градус. На самом деле немного. Но здесь ничего не включено. Ни в этой комнате, ни в этой. Там холодно. И здесь смотрим. Здесь у меня обогреватель включен на... Это спальня. На 23. И он практически не работает. То есть периодически дает газу, дает тепла. Там терморегулятор. Ну, температура, конечно, невысокая. Комната 13 метров, но мне здесь тепло. Но показывает, опять же, ну-ка, а здесь... Да, 21 градус. Зато 400 всего. Это рекуператор. Ну, дом не утепленный. Я показываю, как есть. Если бы дом был утепленный, я уже это проходил неоднократно. Здесь было бы тепло. Плюс на раз комната обогреватель, 2 комната обогреватель. А здесь ничего нет. Окна закрыты. Но знаете, все равно я захожу, я не придумываю, мне тепло. Но это было бы странно, если он еще не грел бы. Это было бы очень странно. Но вот утеплить бы этот дом. Но здесь нужно формулу, точку росы высчитывать. Потому что изнутри вот это все пароизоляцией заделывать, но это вообще смысла никакого не вижу. Скорее всего, этот дом я трогать не буду. Когда здесь печку протопишь и камин, здесь отлично. Это для поддержки температуры. Но площадь у него большая. Единственное, я его неправильно повесил. Надо вот эти переделать вниз. Но это завтра. И заодно еще один вот сюда повешу. Вот, место уже подготовил. Вот. А здесь будет 0,5 киловатт.
Хотел поблагодарить, к своему стыду не спросил, как вас зовут, как-то все вот так вот было. Один из подписчиков в Кисловодске, когда мы с младшим, с Артуриком отдыхали, передал мне несколько пачек вот такого вот чая. Большое вам спасибо от души. Чай очень пригодился, я пачку Роману отдал, кто мне помогает в Ростове ремонт делать, пачку в Ростове оставил и здесь сюда привез еще. Поэтому большое спасибо, чаек вспоминаю. Извините, как-то вот все так было, как-то не спросил даже, как зовут. Большое спасибо, чай к месту пришелся. Снова камин. Конечно, живой огонь, я мечтал о таком, когда жил в Орлово. Может быть, даже в выпусках каких-то говорил о том, что хочу вот такой камин. И вот мечты потихонечку сбываются. И это, конечно, здорово. Я люблю здесь наслаждаться огнем, сидеть в уютном кресле. Ноги не вытягиваю, как в старых фильмах показывают, но просто сидишь, наслаждаешься. Все подделать, конечно, вот это еще, понятное дело. Но все равно много всего. Иногда спрашиваете, там, что ты ничего не доделал, но, ребята, во-первых, центральный полностью доделан дом был, вообще полностью. И у меня, получается, несколько объектов все время было. Только последний месяц у меня остался Ростов и Курджиново. Не люблю слово потихонечку, но, к сожалению, оно потихонечку идет. Для чего я гофру купил? Гофру, вот это все в гофру буду прятать. Завтра в Преградную еду по делам, опять же, ну завтра и дожди, можно было поработать. Забыл купить жидкость для мойки окон. Я вот забыл реально, начал оттирать, они не оттираются. И гофру все спрячу. Ну и потихоньку все закончу. Но камин классно, да, ребят? Это Везувий от Везувия. Такой стоит, сколько он там, 55 тысяч. Но он стоит этих денег. Доставка, правда, еще дорогая вышла. Дорого. 11 тысяч, но оно того стоило. У меня два. Второй на новый дом. Солнышко. Такое чувство, что как будто лето ненадолго вернулось. Съездил в Преградную. Красиво, конечно, там. Ничего не снимал. Пока, по крайней мере. За электричество сейчас заплатил 130 рублей. За вывоз мусора 120 рублей. 59 рублей вывоз мусора. Электричество мало нажег. Но сейчас побольше, конечно, с конвекторами будет. Дровишки можно поколоть. И прибраться на участке. Здорово. Горы — это очень важно для меня. Ну что, самое главное, давайте проверим тележку электрическую стоимостью около 50 тысяч рублей, которая способна до 100 килограмм груза. И скорость ее 4 с небольшим километров в час. Давайте посмотрим на нее внимательно. Техники у меня много разной. А вот тележка, это прям очень интересно. Приступаем. Ну, фонарь я вам уже показывал перед тем, как к тележке приступить. Слушайте, ребята, это просто вот космос. Это шлифовальная машина. В комплекте притом идут уже целых 3 диска шлифовальных. На самом деле мелочь, но то, что в комплекте идут, это прекрасно. Этот инструмент активно будет использоваться периодически, когда что-то нужно прикрепить. Также от аккумуляторов электролобзик. Притом здесь 4 положения в электролобзике. Очень также хорошая штука, очень много где может выручить. Ну и гайковерт, соответственно, штука тоже классная. Все от одних аккумуляторов работает. Роман его уже брал, он у меня уже давно. Просто пока не использовал. Роме он уже помог при работе. Фонарь показывал, мойка, очень я его хвалил. Она, конечно, не такая крутая, как какие-то мощные Керхер, но для бытовых нужд она вполне подходит. Я не раз ее в роликах показывал. Теперь точно приступаем. Ну давайте смотреть. Коробка огромная, просто огромная. Опа, даже дотянуться с трудом могу. Сколько картона. Шикарно. В большой тележке много разных инструкций и гарантийных талонов. Пока откладываем. Ребята, ну это, конечно, просто космос. Сейчас я ее вытащу и включу. Я сейчас подробно о ней расскажу. Пока тележка чистая, поснимаю, покажу, как она выглядит. Поставил ее на попа. Соответственно, механизм опрокидывания ручной, естественно, электродвигатель, колеса. Кстати, колеса надувные, надуты. Ну, посмотрим. Это обычное колесо поворотное. Крепеж очень простой.
крепим с помощью вот таких клипс, как они правильно называются, зажимов. Всегда подкрутить можно, очень удобно, что ни отвертки, ничего не нужно. Фиксируем, где нам удобно, судя по всему, одну здесь. Так, давайте мы вот так вот сделаем. Думаю, будет уже хорошо. Ну и третью можно куда-нибудь сюда. Ну что, понадобится мне 40-вольтовый аккумулятор, который у меня, естественно, есть. И все. Слушайте, как же шикарно, а? Просто космос. Сама по себе она тяжелая, конечно, но с электротягой будет то, что нужно. А нужен мне всего лишь 40-вольтовый, притом есть 60-вольтовый и даже больше, только 40-вольтовый аккумулятор компании Greenworks. Он, например, у меня работает на цепной пиле. Именно с таким вольтажом. Скорость черепаха. Поставим черепаху. Ого! Вот это да! Вот это я понимаю, космос! Это я скорость поставил черепаха. А что же тогда ждать? Ого! Ого! Вот это мощь, я понимаю, ребята. 40 вольт, а насколько она дерзкая, насколько шикарно. Как ребенок, радуюсь. Вот Артурчик бы сейчас был и Тимурчик, я бы, конечно, их покатал. Пойдемте покатаемся. Раз, назад. Так, стоп. Вот это дерзко, вот это классно. Конечно, на ней цемент мне возить, это, кажется, какое-то кощунство. Реально. Что-то вот даже ее пачкать не хочется. Вот. Не смейтесь, но насколько это классно. Соответственно, кнопка питания получается. Да, питание. Скорость, реверс, а это блокировка. Не понимаю пока чего, если честно. Слушайте, ну надо что-то положить сюда. А почему у меня? Фига себе. Ничего себе, у меня ветер все снял. Ёлки-палки. Ох, намок, что ли, цемент? Не, ребят, мне повезло. Хорошо, что я увидел. Цемент не намок. Дождь был вчера. Ветер, похоже, ночью был. Или сегодня, но закрою более тщательно. Да, можете сказать, что я рукожоп. Обидно. Вот так вот не уследил бы, и 2 мешка цемента пропало бы. Все, ребята, теперь с цементом ничего не случится. Да, быстро уходит тепло, конечно. Очень быстро. Только что солнышко было, а уже все. Ну, тележка, конечно, огонь. Тележка просто огонище. Тележка просто 5 баллов. Даже прям жалко в нее цемент или... Ну, камни я точно не возить не буду. Что-то вот... У меня здесь участок еще будет скоро. Куплю. И там как раз подъезда нет. И, например, знаете, вот мешки с цементом, что-то такое. Очень-очень хорошо, конечно, будет на ней возить. Давайте механизм проверим. Опрокидывание. Ну, без проблем. Ух ты, пневматика, слушайте, вот это я понимаю. Вы гляньте. Ну, конечно, это игрушка такая, когда есть деньги лишние. За 50 тысяч себе взять электротележку. Тележка садовая, самоходная, аккумуляторная Greenworks. Конечно, ребят, я расскажу, насколько она вообще удобна, насколько хватает аккумулятора. Аккумулятор легко можно заряд проверить здесь. Ну, конечно, это вещь, безусловно. То есть обычный протектор. Ну, я доволен. Доволен, конечно, мне она здорово будет помогать. Пластик здесь специальный, усиленный. По идее, с ним ничего не будет. Ну, повез ее обратно. «100 килограмм», если еще не говорил, но должен был сказать. 100 кило не шутка. Вообще, космос просто. Все, припарковался.
Понятно, что характеристики на сайте можно посмотреть. Самое главное, весит она 33 килограмма, грузоподъемность 100 килограмм, мощность 300 ватт, напряжение 40 вольт. Ну и скорость высокая 4,2, соответственно, медленная, низкая 3 км в час. Задний ход 2,4. 12 дюймов колеса с пневматической шиной. Задняя, это передняя, соответственно, пневматика. А задняя твердое самоориентирующее колесо, называется, 8-дюймовое, это которое одно. Объем масляного бака 150 мл. И, в принципе, все. Сколько хватает, непонятно, но это нужно мне самому потестировать, насколько ее хватит. Сейчас попробую вычитать еще. Имею в виду, если загрузить ее 50 килограмм, и насколько хватит аккумулятора 5-амперного. Алексею спасибо. Это один из подписчиков, у которого также здесь дом. Сейчас 3 ели посажу, елочки завез. 3 штуки вот здесь высажу. Душа радуется, конечно. Очень хорошо. Ну пусть деревца приживутся. Дождик весь день. Еще один обогреватель повесил в проходную комнату. Вот, вход в дом. Заряжаю аккумулятор 40-вольтовый. Завтра тачку буду использовать по делу. Это 500, соответственно, ватт, 500 ваттный Heatstone. Это радиатор, который потребляет 0,5 энергии и способен, по-моему, если не ошибаюсь, пятерка там 10 метров, что ли, отопить. Повесил ее, весит она 14 килограмм. Там у меня семерка стоит, 700 в смысле. Ребят, прям 2 дня мне даже так неудобно. Люди с Преградной, если смотрите меня, естественно, Елена, Юрий, большое спасибо. Несколько банок солений дали, вот сейчас с удовольствием поем. Преградную вчера ездил. Алексей, большое спасибо за вкусняшки, прям не ожидал. Человек привез мне кучу всего веганского. Такие еще колбасы, 2 батона я уже убрал, то есть каши, вообще прям кедровые латте, еще там есть на грецком молоке. Огромное спасибо, Алексей, прям от души. И шпроты, я такие как раз думал, сейчас надо купить, смотрю, пару банок, вообще такой подгон. Спасибо большое, будем добрее друг к другу, я тоже не жадничаю, что есть, стараюсь делиться. Я просто об этом не всегда рассказываю. Вот. Чем больше хороших дел мы делаем друг другу, тем мир лучше. Такие наивные слова. Это вот, ну настолько это наивно, но это правда. Всем добра. Завтра продолжим. Сегодня много всего дел. Не буду уж рассказывать. Много всего. Действительно много. Утомился, есть такое слово старое русское. Приятного аппетита. Полностью веганское. Все. Ну вообще, спасибо большое всем. Прям так даже не ожидал. И вечерком посмотрю какой-нибудь хороший, интересный фильм. Не отключаюсь, повесил, мыши завелись. И убивать живое существо не хочется, даже мышей. Но все-таки придется купить мышеловки. Посоветуйте, может быть, еще есть отпугиватели мышей какие-то. Потому что это, безумие. Я просто злюсь, потому что они серят там на раковину. Это так не должно быть. Первый раз такое. Сейчас погуглю, посмотрю, какие мышеловки есть. Но мышам бой. Кошку бы завести, я не живу здесь постоянно. Поэтому, соответственно, там висит мой, не картофель, а как он называется, батат. Повесил, мыши не достанут. Ладно, приятного аппетита. Вообще шикарный просто у меня ужин, полностью вегетарианский.